Привет! Сегодня я буду снимать вечер с моей Алинкой. Ну, Алинка у нас, как всегда любит пошкодничать, и у нее пластырь. Я не нацепила. Не будем его трогать. Папа там зашел, это ничего страшного. Я сейчас закрою дверь. Алинка пока тут полежит. Все. Отлично. Ну что, давайте переодевать Алинку. А то в боди она была на улице, я ее привела из боди. Мы сейчас снимем ей этот бодик. Так. Сейчас. Вот. Сейчас мы ей подберем какую-то одежду. Ну вот тут в пакетике. Вот такую я ей одежду выбрала. Сейчас я ее буду одевать. Вот я ее одела. Она ходит у нас босенькая, потому что пол у нас тепленький. Ну вот. Сейчас я посажу ее играться. А мы приготовим ей макарончики. Сейчас мы постелим какой-то пледик. Как вы думаете, какой мне пледик постелить, чтобы она игралась? На каком? На беленьком вот этом или на розовеньком? Я обязательно в другом ролике сниму какой-то, вы посоветуете. Ну, я пока возьму розовый, пожалуй. Постелю ей. Так, уголок будем делать здесь. Значит, вот так. Тут обустроила. Это Хрюшка, он пискает. Это у нас мяч. Это интерактивная машинка, она едет и поет песни. Это тоже едет и поет песни какие-то. Лошадка резиновая. Это мягкая игрушка. Все, подушечка. Ну, вот так. Все. Давайте ложить нашу Алиночку. Смотрите, она взяла Хрюшу, да? Хрюшу. Это ее любимая игрушка, Хрюшка. Ну, а мы пошлите за макаронами. Вот я взяла макарончики. Там есть макароны. Мы их будем обязательно варить. Так, возьмем блюдце. Конечно, это тарелочка от другого пупса. Ну, я ее кормлю из этой тарелочки. Сейчас мы насыпем немного макарончиков. Вот столько хватит. Еще играет. Так. Я буду кипятить. У нас макароны варятся там. Еще вот такой слюнявчик. Конечно, он до пуза, но нормально. Я его вот так подкатываю. Мы никак не можем найти себе нормальный слюнявчик. Вот. Ну, пока там макароны варятся, давайте мы с вами о чем-то поговорим. Подписывайтесь на мой канал, пожалуйста. Я буду стараться. Пожалуйста, подписывайтесь на мой канал и ставьте лайк. Ну, давайте дальше будем. Алина Мандарина. Давайте посмотрим, что там с нашей Алиночкой. О, она включила этого. Ну, конечно, тяжело ездить там. Так, выключим. Этот не будет тут ездить, точно знаю. О, она мини сделала.
Кстати, еще не так уж темно, так что давай ложиться на дневной сон. Сейчас мы будем ложиться на наш дневной сон. Давай ложись сюда. Я тебя запеленаю. Вот. Так, нашу Алинку мы сейчас уложим спать. Не знаю, ее или в коляску, это не знаю, там Андрюшка сидит, или в ту кроватку, или в мою кроватку, или в эту качалку. Ну, я делаю качалку. Ну, я думаю, давайте ее положим в качалочку. Вот такой я свет включила. Видите, это он светит. Такой свет. Все, это цветной цветочек. Датчик. У меня тут свет, например, вот такой есть. Ну, я его включаю. Такой есть, но я его ненавижу. И этот есть. Я его на дневной сон включаю. Конечно, все не очень видно в этом цвете. Пришел, наверное, папа или моя мама. Вот Алинка тут уже уложился. Давайте дадим ей какую-то мягкую игрушку. Какую ей дать мягкую игрушку? Вот эту Минки или вот эту? Я думаю, под это я постоянно ей даю вот эту игрушку. А под горошки ей вот эту игрушку даю. Так что под белое мы дадим ей вот эту, естественно. Вот. Я сейчас остановлю на паузу, пока она будет спать. Алинка, наверное, уже выспалась. Уже вечерок. Сейчас я покажу. Так, не по... Вечер уже. Сейчас, опля. И вот, сейчас мы пойдем Алиночку будить. Алиночка, солнышко, просыпайся. Сладенькая, уже вечерок. Дневной сон уже закончился. Давай, я тебя вот так раскутаю. Мы будем есть макароницы. Да? Да, моя сладкая. Ты пока посиди в уголке своем. Чик. Игрушку положим. Чик. Мы давно игрушек новых не покупали. Но будем покупать. Что там наши макарончики? Ай, горячие. Сейчас я возьму ложечку. Вот эта ложечка. Будете кушать обычной кашкой. Кормлю этой ложечкой. И так сходится. Сейчас мы будем делать столик для кормления. Та-дам! Вот такой столик. Тут пристёхечка. Он оттуда засовывается. И макарончики. Давайте Алинку уже садить. Алиночка, давай садиться. Вот. Давай кушать, Алиночка. Сейчас я неудобно так кормить. Вот Алиночку уже покушала все. Я пимпочка. Сейчас мы будем чистить зубки, купаться. Ну, она не чистит зубки, потому что у нее во рту ничего нет. Вот такие делишки. А купаться она будет просто ополаскиваться. Ну что, сейчас я это не буду снимать, как я ее купаю. Но я уже покупала ее. И вот. Я ее уже покупала. Дальше будем ее ложить спать. Да? Давай
ложиться спадки. Она у меня спит голенькая. Потому что у нас очень жарко на улице. Хоть и зима, но очень жаркая зима. Очень тепленькая зимка у нас. Да, Алиночка? Мы эту одежду снимаем через ножки. Сейчас я ее складу. Вот, давайте ложить ее. Она у меня спит на обычном сне у меня в кроватке. Давай, ложись. Опа. Я тушу свет. Но это не все. Сейчас мы будем читать книжку на ночь. Да? Вот, мама включает Зузку. Я не очень-то хорошо читаю, но я в первом классе читаю лучше, чем... Так, у нас тут Зуза ездит. Ну, это наш робот. Я не очень читаю, но я читаю в первом классе лучше, чем в третьем классе. Кидайте, ну, давайте, не знаю, какую. Какую-то украинскую. Давай. Брас. Давай вот этот. Вот эту тараканище будем. Да, Алина? Читать будем тараканище. Нашего тараканища, Санища. Ну, я уже почитала ей книжку. И она будет спать. Тушим свет. И все. И сейчас. И всем пока-пока. Кому понравилось это видео, обязательно подпишись на мой канал. Кнопочка внизу. Поставь колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. И поставь лайк. Лайк. Пока-пока.